Давайте я тут. Да, тут Можно садиться? Я удобнее что. Вы хотите да. на, на, фоне нет, руки Нет, а, нет, нет. Нужно... Не, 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 не. Будь ласка, обнимите. Ну, ну ладно, ласка, ласка. Ласка, ласка. Ну я самовыдвиженец, беспартийный. Вот. Участвую в этой предвыборной кампании. Я дошел до такого mm -hmm. момента, что наступило время, что нужно обратиться к жителям Кировограда. Такое обращение мною подготовлено. Вот, чтобы меня ничем не влечили, мы и я, сайт весь Кировоград проплачен, потому что <свят> за такими, как я, охотятся. Почему охотятся? Потому что за последние буквально две недели трижды один из вероятнейших кандидатов предлагал снять кандидатуру в его пользу, и четыре раза доверенные лица Последний раз я с одним доверенным словом отказался встречаться, а тоже проводили такую работу потужную со мной. Я кратко остановлюсь. Думки, которые я выложил, очень коротко постараюсь. Ну вот такая, такая думка, вот я пишу. Ставит такое положение, когда 28 октября 2012 года мы будем участвовать в выборах без выборов. Ну вдумайтесь в эти слова. Участвуя в этой предвыборной кампании, я убедился, что уже назначен депутат, народный депутат, товарищ Шаталов. И когда я начал анализировать и взял закон про выборы народных депутатов и предвыборную кампанию, потому что я до этого анализировал как начальник инспекции, вот. а как начальник инспекции я скажу, кого мы привлекли, ответственности и уже рассматривали на админкомиссии. Можно Значит, по ходу задать да. вам запитание, запитание. А, вдруг, а, вдруг, не зададут. Господина Шаталова. Пан Иванов. Да. Тегни Бока, я имею в виду их, королевские, это ближайшие соратники их штабов. Я перепрошу, Значит, за, за, запитание можно вам поставить? Да. А, вы очолюете спец, спец, специнспекцию в Кировоградской да. Раде, там, а ви вот. а вы вот. взяли. Конечно, Тому, да, боже упаси. Да, вы не выкрустовываете администрацию. Да, меня уже, уже вы бы сняли, если бы не взял. Дальше я на чем акцитирую, хочу акцитирую внимание. Ну, что 34 нарушения мы нашли, а точнее я нашел, когда начал работать с законом и когда, наблюдая за этой деятельностью. Ну, что не нравится в этой предвыборной кампании, что на вопросы, благоустройство, социальные вопросы и многие другие трудятся все, а от всех и от мир ресурса города. И одни ресурса э, э, дозволено ему опрелюдивать. Это же неправильно. Дальше. На, на, на чем, э, и я пишу титаническими усилиями и так далее, хотя, э, хотя это все делается за бюджетные деньги. Теперь сплошь и рядом не соблюдается закон о персональных данных. Я понимаю, что хорошо поздравлять. Вот, хорошее дело. Но этого делать нельзя. Подкуп. Наглядный пример. Мой отец буквально недавно лежал в госпитале, получил, говорится, пакетик вот, с продуктами, и такие продукты еще дешевые. Далее, по дельничным комиссиям. Я подал на дельничные комиссии, членов комиссии. Ни один член комиссии не прошел. И сейчас комиссии созданы следующим образом. Ну, практически на 100% председатели комиссии, заступники и секретари. Даже если из других партий проходили, то они боятся возглавлять. И на 90% от, э, кхе, В дельничных комиссии представители региона. Это правильно, это неправильно. Теперь, используя такую должность, которой нету, когда господин Шаталов назначен куратором города. И под видом Куратора города, вот это, и от имени города, вот это все тоже происходит. Это грубейшее вмешательство, особенно период предвыборной жизнедеятельности города. Незаконная реклама, посмотрите везде, о чем мы говорили. Транспорте не положено, По коронам бюро не положено, учебных, лечебных не положено. Ну, еще обклеить не установленных местах, поэтому я сказал, составляли протокол. Ну, ну, Далее. Еще, еще, еще не понял. И я тут отмечаю, что этот кандидат превратил средства массовой информации в трибуну свою. И мы часто участвуем, вот тоже кандидаты, мы ощущаем, что сейчас, может, в прямом эфире, сейчас говорили, мы просто как для массовки сидим. Я думаю, что, э, мы вам дякуемо, э, так, мы, И, завер... и, и завершение, завершаю. Это я свои в обращении, я кратко. Я завершаю следующими словами то выборы в Кировой Раде я не признаю и считаю, что они не состоят в такой обстановке. Ну а сам не снимаю кандидатуру и до и до победы и уверен в победе. Дякую. А и самое главное, самое главное. Вот смотрите три конверта. Видите три конверта? Ну они ничем отличаются. Ничем. А вот Господа наши, уважаемые, нашла отмечение. Один перегон имеет, а второй чуть-чуть короче. И когда конверты доставали, а это, эту технологию использовали, видите, конверты доставали, один человек доставал. Где перегибаешь, Вот. где не брать, а где ровенький брать, или тот, который короче не брать. Может, таким образом у меня не один член комиссии. Вы можете представить ни одного члена комиссии, как тяжело бороться. Это называется честный выбор.